Всем привет! Вот закончил я очередную работу свою, показываю. Здесь я стелил полы, делал туалет и ванную комнату. Вот тут полы застелены такой плиткой, производство Керамин, Лацево называется. Размером 500 на 500, ну и на каждую плитку вставочка 6 на 6 сантиметров. Кухня, тут прихожая, тут будет шкаф, ну и тут такой коридор, проход. Двухкомнатная квартира. Сделан выступ, тут чистая подрезка, сделан отступ от плоскости стены. Чтобы стык полов находился под дверью, но дверь закрыта, не видно, получается. Заказчик сам делал подготовку стен под обои. Здесь тоже точная подрезка. Еще фуга посветлеет, это я только затирку серую сегодня затер, вот она еще влажная, высохнет, будет более светлый цвет. Ну, вот здесь такой санузел, я уже его показывал. Плитка тоже кераминовская, коллекция называется Пальмира. Унитаз пока оставили тот, который был от застройщика. Такой вот он кривой, у него низ видно, вмятина прямо. Унитаз тоже керамин. Ну, как бы как-то так. Здесь сделан такой люк, я его уже тоже показывал. Зона хранения, тут же счетчики, и там можно перекрыть полотенцесушитель. Сделан вентилятор, установлен, отключен от света, свет выключаешь, вентилятор перестает работать. Ну, тут заказчик попросил выход на балкон еще плиткой облицевать. Тут выполнена заусовка. Уже кое-где фуга, видно, начала отсыхать, более такая светло-серая становится местами. Тут вот такие выходы подключения батареи с пола. И вход в квартиру или выход в подъезд тоже я сделал плиткой, облицевал так вот, заусовка, точная подрезка. Вот такие вставочки различные. Рисунки. Ну и ванная.
Тоже кераминовская плитка. Коллекция называется Тренд. Тоже я ее уже показывал. Но тут она уже зафугованная. Я еще показывал, не было затирки. Решили, выбрали серого цвета затирку. Наружный угол. Полотенцесушитель. Ну и здесь тоже вентилятор принудительные вытяжки. Ну это тоже со шнуркой, тоже от света запитан. Если мы свет выключим, то и вентилятор перестанет работать. Ну и тут дополнительно он еще оснащен шнуркой такой. Чтобы когда принимаешь ванну не просквозило, можно его отключить. Ну как-то так вот. Тут тоже, естественно, точная подрезка. Вот видно, тут уже высохла фуга. Это один и тот же цвет. Зарезик CS40. Цвет серый. Здесь уже высохло на полу. А тут вот видно еще не высохло, более темный. И закрасила тут чуть-чуть к этому цвету. Никаких не сколов, все точненько. Одинаковой ширины по всем проемам. Только еще чуть-чуть темнее, пока высохнет, будет светлее. И точно под дверью все примыкания полов.